Христу, дорогая церковь, церковь Бога живого. Мне вот нравится местописание церковь живого Бога. Это так вдохновляет, когда ты понимаешь, что ты приходишь на служение, пребывать с братьями и сестрами, которые являются церковью живого Бога, который с нами общается через проповедь. Сегодня великолепная проповедь, слава Богу, очень вдохновляет. Спасибо Богу за то, что наши братья, они готовятся. И настало время наших пожертвований, наших благодарностей Богу. Вообще прекрасно, когда мы можем что-то принести Богу. Да, Давид говорит, что я могу вообще тебе дать, если вся земля принадлежит тебе. Ты все сотворил, ты все мне дал, и я человек, которому ты все дал, могу что-то принести Богу. Конечно, в первую очередь мы приносим свою веру, нашу веру. Мне кажется, что можно Богу много чего принести, того, что мы на Земле, да, земных каких-то таких благословений, которых нас, нам дал Бог. Но если их принести без веры, ну это можно сказать, вера ⁇ это наш образ жизни. При, ходя, когда мы ходим пред Господом, то это будет э, ну такой не ни, никакой жертвой, да, вот. Но когда мы это делаем с верой, когда мы делаем это с благодарными сердцами, тогда Бог это оценивает. Бог оценивает нашу веру. Я бы хотел зачитать одну историю. Это все все знают эту историю. Это про Ноя. Вот после всех событий, как он уже пережил этот потоп, вот Бог навел потоп на всю землю, потому что земля исполнилась грехами. Земля исполнилась насилием, беззаконием И Ной был праведен пред Богом И Бог дал ему указания, как построить ковчег И Ной с своим семейством э, сели в этот ковчег И когда они уже это все пережили Вы можете себе представить на минутку, какое было вообще переживание Мы читаем сегодня эти тексты, но на самом деле все это человек переживал И вот настало тот долгожданный финал, когда он вышел на землю, и он понял, что он это все пережил. Представьте себе, как он, какое у него было понимание, как он это все переживал. И первым, что он сделал, когда он, вот что здесь, на что я обращу внимание, давайте посчитаем, это 8 глава Бытие с 20 стиха. «И устроил мой жертвенник Господу, и взял из всякого скота чистого, из всех птиц чистых, и принес во все сожжения на жертвеннике и обонял Господь приятное благоухание, и сказал Господь в сердце своем, не буду больше э, проклинать земли за человека, потому что помышление сердца человеческого зло от юности его, и не буду больше поражать всех живущих, э, всего живущего, как я сделал. Вот, мы видим здесь, да, что он сделал, он принес жертву из чистого. И вот я размышлял, как мы можем сегодня для себя это понять, как мы можем принести Господу из чистого. Из и я для себя пришел к такому выводу, что такое для нас сегодня чистое? Мы можем сегодня работать для Господа чисто. Вот Бог нам сегодня дал работу, мы можем чисто. Это честно. Это когда мы работаем честно, трудясь своими руками. Это честно. То есть мы знаем, как как есть в этом мире много э, возможностей не чисто добыть эти деньги. И эти возможности иногда просачиваются в нашу жизнь. Но мы приносим Богу чистое. То есть мы знаем, что Бог видит, и Бог знает, и Бог принимает чистое. И мы вот чисто добываем. Так же самое чисто можно и жертвовать. Вот что я для себя понял. Потому что можно работать чисто, а жертвовать не чисто. Как это? Это когда мы для Бога, ну работаю я хорошо, зарабатываю я хорошо, слава Богу. Ну а с Богом там как-то, как-нибудь уже там второстепенно разберемся. Здесь тоже нужно понимать для себя, что с Богом нужно быть чисто и честно. И это очень хорошо, когда, братья и сестры, Бог нам доверяет такую ответственность. Мы можем быть с благодарными сердцами, приходить к Богу, Поэтому, знаете, в первую очередь, опять же, я вернусь в начальную стадию, что он оценил, Ной оценил спасение. Вы понимаете, что когда Ной принес жертву Богу, он уже пережил это все, он оценил это спасение. Сегодня в наш, с нашей стороны можно взять так. Мы оцениваем то, что сделал Бог во Христе для нас. Мы оцениваем то, что Бог, Он Своего Сына за нас отдал, самое дорогое. И мы с благодарными сердцами приносим ему пожертвования, мы благодарим его и мы славим его. Поэтому давайте, братья и сестры, с благодарными сердцами будем приносить э, эти жертвы, эти пожертвования, эти благодарности, которые, которые дал нам Бог. Поэтому встанем, помолимся, и поблагодарим нашего Отец небесный, Боже, мы благодарим тебя, великий Бог, что Ты подарил нам, Боже, самое дорогое, Господь, это спасение. Ты дал нам все, Боже, Ты обеспечиваешь нас, ты заботишься. В этот нелегкий час, когда, Боже, трудности и война, Господь, мы все равно имеем работы, мы все равно можем как-то, Господь, приобретать какие-то благословения Божие. И мы приносим их, Боже, эти благословения с радостью и с верой Боже, С верой Боже и с благодарными сердцами Боже, что Ты наш Господь. Мы хотим, чтобы в доме Твоем была всегда, Господь, пища, чтобы через Твой дом, через служение, которое, Боже, Распространяются здесь, Господь, чтобы другие могли услышать о тебе, чтобы Господь твое имя прославлялось. И, Господь, мы с благодарными сердцами приносим тебе, Боже, то, что Господь Ты нам дал. Когда Давид говорит, что мы могли бы дать тебе, Боже, но мы все-таки приходим с благодарностью, Отец, это великое благословение для нас. Мы славим Тебя, любим. Господь, во имя Иисуса Христа. Аминь.